Степа, я знаю, как ты ждешь этот Новый год. И поэтому хочу пожелать... Дедушка, наконец-то я тебя поймал. Степа же твой внучок? Да, мой. Ну, наконец-то, Степа, поздравляю тебя с Новым годом. Я самый настоящий Дедушка Мороз. Ты вел себя в этом году очень хорошо. Я за тобой следил. И поэтому приготовил я тебе вот такой большущий подарочек. Степа, ты видишь на улице сколько снега? Могу к тебе на Новый год не доехать. А сколько ж мне еще детишек нужно поздравить? Поэтому на всякий случай я с дедушкой передаю тебе подарочек. Дедушка, ты передашь подарочек? Обязательно передам. Обязательно. Договорились. Степа, в следующем году будь хорошим мальчиком, слушайся старших, и мы тогда с тобой снова увидимся. С Новым годом!